Друзі, ми продовжуємо. У нас сьогодні я нагадую ефір присвячений благодійності, щасливому дитинству та тому, як зробити це дитинство щасливим для миколаївських дітлахів. А у нас є за цією ж тематикою гостя. Добре вам знайома. Це Валентина Ткаченко, голова правління Миколаївського обласного обласного фонду благодійного доброта, доброта довіра. і довіра. Вітаємо Добре. вас. Валентина. Вітаємо Дякуємо вас. за те, що завітали до нас в студію, незважаючи на погодні умови, пробиралися <проб> так і багато. Та інших проблем, які виникали на шляху. Взагалі, давайте розпочнемо розмову із, про благодійний фонд. Багато вже було ефірів присвячено. Ви вже знайома людина для наших телеглядачів, але, можливо, хтось ще не добачив, не дослухав. Повторимо. В анонсі, так, буквально так анонсовано трохи про роботу фонду. Ну, я вообще считаю, что за человека должна говорить его поступки и дела, поэтому как бы я не люблю рекламировать то, что оно есть, потому что, в принципе, это не реклама, это моя жизнь, это моя работа, это моя душа. Фонд занимается малообеспеченными многодетными инвалидами. Прямое направление фонда – это вокал и хореография, то есть культурное развитие детей. То, чего им сейчас просто не хватает в наше тяжелое время. Дійсно, просто ви хочете фразу ми щойно буквально в попередній годині говорили, що дітей треба розважувати, треба їх приручати їх до мистецтва, навчати жити в гармонії з собою і в гармонії із суспільством. З недаремно сьогодні запросили вас, тому що ви одна із тих представниць, які активно беруть участь у житті Миколаївської області в сфері благодійності, які акції готуються уже зараз, тому що ми знаємо і анонсували попередньо. Поли до дня до 8 березня був концерт, так були, наприклад, на Масляну у касті у дитячому містечку. Що зараз готується? Кипить робота над чим? Ну, чи чесно скажу, у нас як всегда, да? всіх там потихонечку, потихонечку, у мене Аріна. Уборем везде-везде быстрее, потому что хочется действительно больше больше сделать, потому что пока мы с детки еще не разъехались на лето, пока мы нас есть возможности, и у нас дается возможность мероприятий много сделать, потому что действительно у нас еще существуют праздники, те, которые мы можем провести, и это, допустим, тот же День Матери, который мы действительно должны поздравить, и обратно это же будет тематика, что взрослые организуют, а детки проведут, потому что действительно мама это единственное, что для нас самое дорогое есть. Это тот же у нас, <священную степь> сейчас у нас уже идет, называется «Школьная история» от преддверия выпускников. Мы в том году работали с выпускниками, если люди знают, они смотрели эфиры, да. Мы девочкам-выпускникам дарили макияж, прическу, с выпускной платье выбрали. А обратно же с защищенный слоя, это были у нас сироты, лишены родительских прав. И вот, Тех, кто не мог себе еще позволить, был у нас список, мы работали с управлением осветы, всех обзвонили, собрали, все предоставили, и все эти девочки получили на Золушку, как говорится, все свои платья и все остальное. В я думаю, немножечко меняем направление. Мы, в принципе, оставляем выпускников, но как бы по нашей тематике в этом году мы просмотрели, что услуги тренеров, да, которые ставят выпускникам, угу. достаточно велик в связи с сегодняшней экономикой. Да? Не все нам рассказывать, да, это все есть. То есть мы сами ощущаем по себе ценовую политику. И люди, конечно, ценят свой труд, и мало кто работает, скажем, за вообще бесплатно. А так как на базе нашей есть хореографы, и я очень довольна знаю, что ну, не просто то есть, как бы, талантливые люди, особенно старший хореограф, он постановщик, и уже имеет достаточно большой опыт работы, мы решили сделать акцию, называется ⁇ Школьная история ⁇ Школьная школа уже началась у нас 1 апреля, будет до 15 числа она у нас. Мы, в принципе, делали анонс по 35, мы постим на Фейсбуке, ВКонтакте как говорится, поговорим о веселом. Мы э э осведомили школу города Николаева, что мы предоставляем возможность бесплатного хореографа, и хореограф не выбирает количество пар, не выбирает количество детей. То есть один выпускной класс, одна школа будет предоставлена. Это будет 30-40, там не все равно, сколько это будет человек, независимо, это будут мальчики, либо это будут девочки, так как вот, ну, мы разговариваем с морским лицеем, да, у них, допустим, 20 mm -hmm. 21 мальчик и 4 девочки. Для нас, для нас это, вот, честно хочу сказать, это нормально, потому что наш хореограф, насколько он не талантлив в этом плане, он насколько разводит рисунки и ставит композиции так, что он покажет красоту на меньшем количестве, будь то мальчики, будь то девочки. Для него парность – это не вопрос. И вопрос в том, что мы оповещаем школы, и тренер работает бесплатно, мы ставим шоу-номер, не просто это будет, и на гала-концерте, посвященном Дню независимости детей, эти дети у нас выступят еще дополнительно. То для того, чтобы город видел, что дети готовились, у них замечательные номера, они выпускники, и этот выпуск для них запомнится, потому что они уже пойдут в взрослую в светлую жизнь, поверьте мне, а такие моменты они всегда запоминаются. Какие школы уже долучились от этой акции? Ну, скажем так, что мы пока до 15-го не открываем, почему? Потому что для всех есть возможность, то есть как бы прозвонить, но первые пять школ, которые подадут заявку, они будут участвовать. Но скажу уже, что уже два претендента у нас есть, которые буквально мы и холотили на следующий день я сразу же позвонили, говорит, мы мы хотим, и у нас будет одна маленькая изюминка, но это уже будет в конце. Действительно, это будет не просто акция, мы сами не ожидали, но так получится, у нас будет, как говорится, форс-мажорный такой кусочек, который действительно всех удивит. Это акция, которая уже стартовала первого. До этого мы уже начали акцию называться «Волшебный сундучок». Мы, да, мы всех уже оповещали, что мы разговариваем, что у нас с нами работают рукодельницы, мамы детей инвалидов. Они замечательные. Даже их жизнь не сломалась связи с тем, что у них дети да, вот непростые, мы им говорим. Особенные дети у них. Но они уделяют им достаточно много любви и внимания, но у них нет возможности работать. Тогда они чем занимаются? Они мастерицы. Они замечательные мастерицы, которые, вот, не знаю, мы делали ярмарку, я смотрела на их работу, сколько там любви вложено, насколько профессионально это сделано, что я просто восхищаюсь этим всем. И поэтому, то есть, как бы у нас есть два аспекта. Сейчас идет волшебный сундучок. Любой житель города Николаева может принести на две точки, которые мы оповестили, то есть это либо на базу фонда, который находится при 34-й школе Легина, 26, у нас там есть танцзал, где наши детки занимаются, либо созвонить по телефону к нам на Большую Морскую, вот поднести остатки кружев, кружева ткани, ленты, бисер, камни. Это все ну, когда-то кто-то шил, все равно где-то у кого-то остаточки есть. Я больше там брошки какие-то ненужные, все что угодно. Наши мастерицы это все собирают. И в конце мая они начинают делать поделки ручной работы. И мы потом, в, как дню защиты детей, в, в интернаты деткам отдадим эти работы, ручной работы, где вложено действительно очень много любви. Также дополнительно... У нас будет обратно же, бежим, бежим, мы не успели одно сделать, началась школьная история, начался волшебный сундучок, бежим. 10 мая, 10 мая это день матери, это самый святой человек, который для нас есть, особенно то, что у нас работают детки, конечно же мы покажем, насколько дети любят наших мам, уважают, я не знаю, обожают, я еще не знаю, какие слова, и вот они со сцены, грубо говоря, поздравляют, но этот раз будет не сцена, это будет Каштанова сквера, уже тепло, это 10 мая достаточно можно собрать народу на улице, да, с которыми люди гуляют, обратно же это мама с колясками, им будет приятно это все видеть. То есть это будет концертная программа, посвященная мамам нашем города Николаева. Конечно, мы пригласим еще дополнительно переселенцев, то есть это семь изонаторов, для того, чтобы они поняли, что Николаев ⁇ это одна большая семья, и мы их рады видеть с нами, и мы не такие же семьи, такие же мамы, такие же дети, и мы едины в том, что мы украинцы в этом плане будет ярмарка наших мам. Сбора денег не будет, но благодаря этой ярмарке мы покажем, чтобы мамы могли выставить эти работы и показали, какие они действительно умелицы. И чтобы люди обратили на них внимание и понимали, что какой вот колоссальный труд они вкладывают у любовь своей работы. Дальше же заканчиваем 10 мая и бегом-бегом уже дошиваем костюмы, готовим дополнительные номера. 26 или 27 числа, эти два дня мы определимся, Будет э, концерт обратно же мы уже из года в год его делаем для детей инвалидов, посвященный Дню защиты детей. Mm -hmm. Это определенная категория, которую, в принципе, ну, не всегда можно собрать, да, да. Им их поздравляют, им там дарят какие-то пайки, подарки, да, вот, выдают. Mm -hmm. Но чтобы их собрали и конкретно для них сделали. Ну, скажем, очень редко вижу. Уже на протяжении второго года мы делаем этот концерт. В том году мы делали ДК железнодорожников. Были приглашены дети, инвалиды, э, семья, у кого есть инвалиды, то есть детская, взрослая mm -hmm. категория, ну, скажем, подростковая категория. Был замечательный концерт, были клоунессы, были фо фокусники, вокал, хореография. Э, на все количество человек было закуплено сладкие подарки. То есть дети не только получили э, грандиозность самой программы, то есть они, внимание к себе, разнообразие этого всего развлекательного шоу, да, они ушли еще со сладостями. То есть они полноценно получили в этот день для себя внимание и заботу. Я считаю, вот это действительно очень хорошо, потому что ну кому кому а нашим детям все-таки это не хватает, особенно вот тем слоям, которые сейчас ну как бы немножко попали под удар, да. Mm -hmm. Все-таки на сегодняшний момент мы знаем, что они не были социально защищены, а сейчас еще больше они и как бы они сейчас уже рассматривая сегодняшнюю ситуацию, я просто обратила даже по статистике, даже по своей, что меньше стало концертов проводиться, меньше стало детей куда-то обращаться, потому что люди сейчас не знают либо нам на хлеб, либо на, на проезд потратили по 4 mm -hmm. рубля. Либо там сэкономить деньги, пойти, потому что вот, мало обеспечиваем, это надо поширеться, да? мы платим за парень за участие. Ну не хватает, не хватает. И, а им нужно себя реализовать эти дети, або, вот, дети, ну, такие таланты, чтобы урок два и все, там уже запел, либо там затанцевал. Я считаю, что мы такие таланты должны помогать и поднимать. Контакти, наприклад, концерт да, був до 8 березня. Дійсно, пані Валентина, це людина неймовірної доброти і шерти серця, тому що все робиться для дітей, для матерів, які, скажімо так, цих дітей приводять до вас. І це дійсно приємно, що є такі люди. Підтримують вас також інші творчі колективи. Це знову ж таки підтвердження того, що ви бренд і вас підтримують, вас розуміють, у вас є однодумці. Як сім'я ставиться до взагалі цієї роботи? донечка, з якою також я знайомий, це помічниця. Так вона замість да, заступник, головний заступник, так як ми його в усіх справах. як вона зараз, що чим вона займається, чи долучається до нових акцій? Она уже готовит слова, готовит стих, она разучивает песню. То есть это обратно же это будет, я так думаю, что если все получится, обратно к Дню матери, это 100 она будет э, ведущая. Вами будет да, она сразу говорит: а как же ж, не с меня, звездочка? <звёздочка> ну, она, вот когда даже у нее брали интервью, мне очень понравилось то, что с ребенком не проводилась никакая беседа, да, вот то есть, как бы она говорит: в принципе, ребенок чистый, то есть он сидит и говорит, то, что они думают. Они не задумываются о том, как надо правильно сказать. Uh -huh. И когда у нее говорит, зачем ты сегодня сюда пришла, она говорит, как? Я же сегодня пришла поздравлять, говорит. Мы же сегодня поздравляем наших мам ну, 1-8 марта, да? Это тоже типа нас ждут, им будем дарить подарки. Все должны быть счастливы. То есть насколько у ребенка понятие, что он должен не, не принять, а подарить от себя что-то сделать. Вот это мы мучим наших детей фонда. И мне нравится то, что наш фонд, ну не просто, то есть как бы работает. Он эм, пытается как-то. Эм, задействовать людей, не просто им что-то дать, а максимально задействовать, чтобы они принимали участие не в финансовом плане, а в плане какие-то там, может быть, за участие в каких-то конкурсах, какие-то фестивали, действия в каких-то мастер-классах, для того, чтобы они сами это, то же самое, как на Новый год, да, вот мы вывесили в списке там детей, кому нужно было подарить подарки, нам мы не просили деньги, ни в коем случае, мы попросили подарки и разложили кто что хочет, то есть человек прочел письмо, он знал, что есть ребенок, какой ребенок, как его, сколько ему лет, какие у него мысли, как он живет, какой подарок он хочет. Он нашел именно тот подарок той расцветки или этого той, той типа там и хромы были, вот тут с мультика там все можно буратины, там столько было разнопланов, разнопланов что действительно нужно было найти, то есть люди по интернету были города подключены, не просто у нас Германия была подключена, что это все выискивалось, находилось и мне было рада, что этих детей заметили теперь они знают, что они есть и ребенок, как бы он не просто получил подарок или внимание, он знал, что о нем знают, это вот это вот очень хорошо У вас просто горят зараз очи, такие шаленый ритм Ви це розповідаєте, нам це також передається, також серце калатає. А ось я хочу спитати, звідки ви берете сили і черпаєте натхнення для того, щоб так працювати в такому шаленому ритмі і щоб так горіли очі? Не знаю, я вважаю, що це дорожнього йти з тому що я тим живу. потому что, ну, как бы благотворительность, да, ну, как, что значит благотворительность, ну, как бы доброта, да, и там сочувствие, может быть, а не знаю, там, а это моя жизнь. И, конечно, бы мне хотелось, чтобы нас больше поддерживали управление власти, там, цена, какие-то крупные депутаты, потому что, честно говоря, я вот все-таки столкнулся, что после предвыборной кампании, которая вот у нас прошла, да, с выбора, все новые, скажем, депутаты, которые вошли да, в номинацию там народный депутат от нашего ну по-моему, от нашего николая mm -hmm. вошли что за последние полгода которые мы сделали обращение ни один не отозвался ни на одно мероприятие не говоря о том чтобы дать денег нет это были просьбы допустим приобретение какой-то необходимости аппаратуры для того чтобы провести то либо иное это была просьба помочь докупить сладости всего лишь там, либо на пошила определенной ткани, где четкий список, то, чего просто не хватило дошить, потому что мы все знаем, что скачок доллара сказался, да, если раньше, допустим, на определенную сумму могли пошить там 10 детей, то потом на сегодняшний день мы просчитали, что мы можем пошить 3. А чем все мы все-таки на уровне, и на базе находится около 42 ребенка, и каждый концерт, это каждый новый номер и каждый новый костюм. Потому что дети, они заслуживают того, чтобы на них уделяли внимание, но обратно же, концерт должен быть уровня определенного. Тому що ми все таки вважаю, професіонально себе ведемо в цьому плані. Я пропоную зараз трохи розбавити нашу розмову. У нас є підготовлений кліп, достатньо таки позитивний. Мені чомусь нагадав донечку вашу, також такі маленькі дівчата співають. Вона вже у нас також співведуча, була ведуча. Так на сцені вже зірочка невеличка. Тому давайте подивимося, присвятимо цей кліп усім мамам, які привели до благодійного фонду своїх дітей. А також Валентині Ткаченко, яка не тільки виховує своїх дітей, але й допомагає виховувати інших дітей. Інших іншим мамам. Отож, дивимося. Тебя ты ангел, такой живу я, с благодарностью я руки. Жила, чтобы ты здоровая мамочка, была Жизнь подарила мамочка моя Больше всех на свете я люблю тебя Мама Друзі, так, дійсно, мамо, ви ми вас любимо. Ви А Ось таким позитивним у нас виявився сьогоднішній ефір. Я нагадую, що в нас в гостях була голова управління Миколаївського обласного благодійного фонду, доброта і довіра Валентина Ткаченко. Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Контакти благодійного фонду ви можете завжди отримати, затолоконувавши до нашої телерадіокомпанії, а також знайшовши в соціальних мережах.